Продовжується програма Ранок на тисі і як ми вже обіцяли. Бажаємо вам слова доброго ранку не самі, адже у нашій студії з'явився гість. І хто саме це представить колега. Якщо ви слідкуєте, дорогі глядачі, за нашими ефірами, то ви повинні бути в курсі, що минулого тижня відбувалася масштабна благодійна акція звернення дітей Закарпаття за до Бога за мир в світі за мир в Україні. Від тисяч дітей зверталося до Бога з закликом до примирення всіх людей на цій планеті. Також в рамках цього проекту. Відбувалася зустріч учениці виноградівської школи, яка передала лист Надії Савченко. Спойлерити я не буду про це. Розповість нам вам детальніше наш гість сьогодні. В нас Алекс Штрай, письменник, продюсер, автор міжнародного проекту. Доброго вам ранку. Доброго ранку. я, я російською можна. Якось вам, вам було комфортно. А, я думаю, не зайвим буде нагадати нашим глядачам про власне саму, саму мету проекту і її реалізацію. 5 числа этого месяца в 9.40 15 тысяч детей Виноградовского района одновременно произнесли такую фразу. «Счастье потребно кожной датыни, дай же нам, Боже, мир в Украине». Это часть стихотворения, молитвы, которую я написал по этому поводу. Сразу забегу вперед и скажу, что по этому стихотворению будет сниматься в ближайшее время клип в Виноградовском районе, в Карпатском лесу. Но это интрига, я потом уже будет возможность, расскажу через несколько дней об этом, если будет возможность. Значит, дети 15 тысяч детей одновременно в одну и ту же минуту произнесли эту фразу, обратились к Богу. Это не молитва, это просьба. Молитва это когда по какой-то церковной традиции канонической происходит молебен. Это дети разных конфессий, разных культур, разных национальностей одновременно объединились, подняв руки вверх и попросили у Бога мира. Аналога в мире не существует. Я, как автор этого проекта, очень внимательно промониторил все источники и обнаружил, что ничего подобного не было, но забегу опять вперед, опять интрига. Я сегодня, собственно говоря, приглашен к вам в гости, но параллельно я еще сегодня буду решать вопрос, как все дети Закарпати будут принимать участие в этом проекте. А этих детей уже не 15 тысяч, а 150 тысяч. То, то это да, да, это на, на закуску. Теперь, значит, как прошло? Значит, я не могу описать то, что я видел собственными глазами, потому что я участник этого процесса. Во-первых, это было хорошо сделано. Очень хорошо отнеслась к этому проекту местная власть в лице а, головы даже администрации а, Михаил Русуняка. Значит, поддержал району, а, значит, центр по зашкольному образов, а, а, воспитанию. Все было очень хорошо. А вот тогда когда, вот как раз бюрократия сыграла свою позитивную роль. Чиновники это не всегда плохо. Когда чиновник понимает цели и задачи, у него нет сомнений, он работает порядочно. Как раз вот мне в этом смысле повезло. Меня поддержали, были бизнесмены, были люди, которые помогали. Вот, допустим, девочку нужно было отвозить в Киев. Значит, ну, был бизнесмен, который безвозмездно даже попросил не пиарить его, не называть имя, поплатил ей билет с ее мамой, чтобы мы привезли ее на печать. Теперь давайте, чтобы завершить тему, скажем, того, что произошло. Полторы тысячи детей на моих глазах, и на глазах ваших, кстати, операторов и режиссеров одновременно попросили у Бога. Вы представляете, какая энергетика выработалась в этот момент? Вот, вот, вот только ради этого момента можно было все это делать. А теперь мы ждем, когда это будет больше. А теперь разви, развитие я уже немножко объяснил, значит, после этого было передано. А приблизительно, не приблизительно, а точно 450 карточек были переданы депутатам Верховной Рады, где девочка, вот она, вот, ее фотография. Еще еще да. Ее зовут Сима, она живет в городе Кацин в Израиле. Она инициатор этого проекта. И эта девочка, значит, передала со своими друзьями эти карточки. Значит, вот карточки, которые я показывал на прошлой передаче, уже уехали в Киев были сопровождены вот такими вот флайерами, где сзади обращение детей, 15 тысяч детей Виноградовского района, подписанные лидером этих детей, мальчиком из Новоселыца, села Новоселыца, который инициатор украинской части проекта, они обратились с просьбой. В чем заключалась эта просьба? дети и внуки депутаты Верховной Рады тоже могут принять участие в молитве такого большого количества детей, то есть депутаты, пускай передадут эти карточки своим детям и они присоединятся, они тоже. Да, здесь есть некая хитрость. Мы хотим попасть на самом деле на глаза депутатам, чтобы они тоже знали, что это происходит, потому что у меня есть личная обида. Я не буду называть канал, но канал, который снимал в этот день вас, вы тоже там были, он не показал сюжет как 15 тысяч детей просят у Бога, а он показал детей, которые каких-то, ну, грубо говоря, олигофренов, которые разбили могилы на кладбище. И это был центральным сюжетом этого дня. А 15 тысяч детей, просящих у Бога мира, для них неинтересны. В моем понимании это вредительство, понимаете, это, это подталкивает страну к депрессии. Они это прекрасно делают. Кто знает, пускай поймет, о чем я говорю. Теперь, значит, уехали эти карточки в Киев уже. Я попросил одного из депутатов Верховной Рады Закарпатья, чтобы он передал. По целый пакет. Это больше. Сейчас расскажу про этот пакет тоже. Дальше, значит, 150 карточек были переданы от имени детей. Намолены эти карточки. Это, это собственно говоря, береги это святыни солдатам и офицерам конкретной части. И мы ждем от них соответствующую реакцию. Были переданы детям, которые у нас в районе беженцы АТО, и с них начался этот проект. И важный момент, тогда я перейду, если можно, уже к этому. Значит, вот эта пачка, она содержит здесь 700 таких карточек по количеству школ. После вашей передачи я иду в госадминистрацию вашу и вашему губернатору через его помощника передаю эти карточки с письмом от детей с просьбой передать эти карточки во все школы закарпате и назначить время когда дети смогут повторить эту акцию в количестве 150 тысяч. Вдумайтесь. Мне даже самому, честно говоря, немножко Далее странно бежит. и страшно <свят> произнести такую цифру, Но вы понимаете, что Бог не может не услышать 150 тысяч детей. И я знаю вашего губернатора, не лично хотя бы, я понимаю, что человек прямой, конкретный. Я надеюсь, ему это понравится. А если мы уже говорим об этом мероприятии, да. интересно узнать, как вам получилось собрать и приобщить к этому мероприятию 15 тысяч детей. Я могу сказать, где-то на определенном этапе меня Господь услышал. Я не могу Только рационально первую, объяснить то, что происходит. до Бога, было ваше. Я думаю, что мне Бог помогает, потому что я даже вижу, кто мне мешает. У меня сразу черное-белое. Здесь не мешает, здесь помогает. Но я, а да. том, что если помогает. можно, я бы хотел еще рассказать важный момент этапом этого было, безусловно, еще повторяю, не все идеи я продуцирую. Есть дети, которые говорят. Вот один из детей сказал: вот кому бы помолиться давай за Надю Савченко. О, Она да, сейчас я... моральный авторитет страны. Она может кому-то нравится, кому-то не нравится. Она может быть не той политической ориентации, но все ее уважают. То, что я услышал от Веры Савченко на, на Крещатике в кафе, где мы сидели час, обсуждали какие-то планы дальнейшие, можно я скажу, невероятная вещь, как бы которая у меня взрослых. мурашки по коже? Вы знаете, чего боятся ее охранники? Она мне сказала, я, честно говоря, даже просто под впечатлением, она сказала, они, бо, они боятся, что она умрет в их смену. Вы вот, знаете, какая-то мужественная женщина, что ее вертухаи, которые ее охраняют, боятся, что она погибнет. Вот в моем понимании это великая женщина. Поэтому я хочу написать. У меня давно есть в планах книга, которую я уже назвал условно женщины-лидеры женщины или женщина-лидер, тайная сила слабого пола. Туда войдут истории великих женщин, которые я не буду перечислять их много. Я хочу показать влияние и как бы историю женщин, которые повлияли прежде всего на политику, на народы, на это может Екатерина II, Клеопатра, княгиня Ольга. Но это будет крутиться вокруг нашей современницы, конкретной, живой и настоящей женщины, которой гордится вся Украина. Это самая знаменитая украинка в мире сегодня, Надежда Савченко. Я могу похвастаться, я получил разрешение от ее семьи, конкретной сестры, собирать материал, они мне будут рассказывать. Я не буду разговаривать с Надеждой, я буду разговаривать с ее родственниками. Пускай мне расскажут, как они ее воспитывали? Как родилась такая личность? Как она формируется? Понимаете? Когда вы хотите приступить написания... Я вот сейчас заканчиваю эфир. Буду 2-3 дня. И я уже начинаю... сразу. да. Но ну, у меня просто я много лет работал над этой, этой темой. А я думаю, что к августу месяцу я эту книжку сделаю. Но... Алекс, да, вас пожалуйста. первый до свитного писания книги вы сейчас Вы уже я автором этой книги. Расскажите да. детальнее про нее. Если Значит, меня прежде всего интересуют люди. Я человек негативный по восприятию. То есть я пессимист. И это дает мне возможность радоваться людям, жизни, солнцу, цветам, потому что я знаю, что в мире не все так хорошо, но есть какие-то моменты, которые, которые, дают, которые дают радость. То есть я люблю радоваться. Несмотря на то, что я, так, поисто... я знаю хорошо историю, я пессимист. Так вот, когда я встречаю людей, на которых, можешь, с которых можно брать пример, Которые, мне, которые дают позитив и которые сделали много в своей жизни, я стараюсь с ними соприкоснуться, чему-то у них научиться, а иногда о них написать. Мне в жизни повезло. Я случайно встретился с Михаилом Ворониным, дал ему почитать свою предыдущую книгу, на следующий день позвонила секретарь, сказал, Михаил Львович не спал всю ночь, читал твою книгу, он просит срочно прийти. Я пришел, он говорит, Алекс, я хочу, чтобы вы мне написали книгу обо мне. Я сказал, я в моде ничего не понимаю. Он говорит, не имеет значения, ты понимаешь в людях. Значит, через три месяца эта книга была уже написана. Через полгода она была издана. Я думаю, что это мой вклад в историю Украины, потому что о таком человек, о человеке таким человеком можно гордиться. Это моральный авторитет. Давайте мы проще скажем. Это человек, который заработал много денег, честным трудом, ни у кого не украл и остался позитивным в истории Украины. С него можно брать пример. Вот. А мы уже могли вспомнить о Надежде Савченко. Да. Сейчас говорили о Валентине Воронине, который стал героем этой книги. А... Михаиле Матери... Воронине. Михаил, прошу прощения. А, судьбе вы благодарите за знакомство с какими еще личностями? О, Господи, нет, я, я не буду. Это будет хвастовство, я не буду называть. Я могу сказать, что с многими, в том числе иностранными. Я в 25 лет живу, формально живу за границей. Я в Японии долго жил, я без там, Китай, Индия и так далее. Я люблю путешествовать. Могу мучиться, значит, но... наиболее на меня повлияли, я вам скажу, я, мне понравился Балата Куджа, например. Ну, например, я учился с Лаймой Ну не могу сказать, что она меня на меня повлияла. Скажем, она великолепная певица, но как личность она меня не вдохновляла. А у Чингиза тматов, скажем, на меня произвело впечатление. Бараджана, вот. Бараджана на меня огромное впечатление. Я был много раз у него в доме в Тбилиси. Мы с ним спорили, у меня были с ним конфликтные ситуации, но это, это личность. Да вам я про кого книги писать, Алекс? <laughs> Багато ну, тем. Мне, я, кстати, пишу, пишу, там, что я далеко не всех хочу писать. Есть великие люди, о которых уже без меня написано. Это должен быть личный контакт с этим человеком. Я бы хотела все-таки повернуться до темы встречи с сестрой Надеей Савченко детальнее, как и бывало Зустріч. И про что вы говорили? А, значит, произошло это невероятно просто. Значит, с одной стороны, я получил ее телефон. Я не могу рассказывать как, но поверьте мне, получить телефон Веры Савченко очень сложно. Я получил от своих коллег, которые знают меня и мне доверяют. Я позвонил ей, раза три она была где-то видно за границей. Я позвонил в 11 часов в четверг и в половине 12 по Киеву я уже собирал чемоданы попросил кого-нибудь из детей, которые участвовали в этом проекте, поехать со мною, потому что, ну, не я должен как бы передавать, а это все-таки дети. Быстро восьмая школа, директор, помогли мне найти такую девочку. С мамой они собрались, мы собрались. Я заезжал к спонсору, попросил деньги на дорогу, мне эти деньги дали. И мы уже утром были, встречались в 11 часов, но подтверждение, что а, да, это да, вот Леся девочка как раз. Сейчас ей, можно да. видеть на своих экранах. Да, и, значит, эти фотографии. и я получил подтверждение в половине 11, что она будет на Хрещатике. Мы стали под портретом Надежды, где написано, что хотят, чтобы она вернулась, так сказать, в знаковое место. Был корреспондент США, этот пресс, который снял эту фотографию, она пошла уже в эфир. И знаете, что интересно, кто? Вот я удивился. Первый, кто опубликовали, благодаря, это пошло на пресс-службу вашей администрации областной, и после этого продублировали белорусы. Израильтяне тут же отреагировали, сказали, что уже два, два города готовы продолжать этот проект. Один из них большой, другой маленький. И мы сейчас готовим отношения между закарпатскими детьми. Формально то, что я делаю, называется, я это называю детская дипломатия. Когда большие люди не могут договориться, неплохо, если Чтобы дети. Цело вступает дотячая. Да, да. Ну и еще Им. под патронатом Господа Бога. Вот сейчас мы можем видеть большое количество оберегов. Вот, чьими усилиями они были изготовлены? Значит, прислали листики. Оливковые листики это символы мира. Исторически. Я не буду сейчас тратить время, это легко зайти в Google и это все это выяснить. А, оливковые листики а, символизируют мир, а, окончание войны. Голубь это международно признанный символ где-то 1949 -го года, благодаря Пабло Пикассо. Сочетание этих двух символов дали листик из, из Галилеи, это Галилейский, это место, где связано с жизнью и деятельностью Иисуса Христа значит, оливковый листик были собраны детьми и присланы именно в Новоселецю Виноградовского района, к директору школы, и дети сами открывали посылку. Потом дети, было напечатано в Украине карточка, дети приклеили к эти листики к карточкам, и теперь это мы, мы раздаем эти, вот сейчас пойдет по, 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 всем, по всему Закарпатью. Зустріч відбулася, звернення <звескоп> до Бога відбулося, але проект не завершился. Вы уже обмовили. Ви говорилися декількома словами про те, що е, продовжується реалізація даної акції, то все ж детальніше. Можна почути? Так, будь ласка. По-перше, нас має передбачити Лістико. В Ізраїлі вистачить. Тобто ми не можемо... Крім того, звісно, цей проєкт планується за рамками Ізраїля і України. К сожалению, в мире происходит сейчас много неприятных вещей. Вот у нас даже было желание успеть передать детям в Бельгию, когда произошла трагедия. Но я не хотел это, из этого делать определенный такой пиар срочно, бегом. Мы не были технически готовы, поэтому мы не стали, так сказать, напрягать ситуацию. И решили, как бы, может быть, когда-нибудь понадобится что-то подобное. Значит, прежде всего, Львовская область и Тернопольская уже запросили участие в этом проекте. Я думаю, что если мы сейчас проведем такое масштабное в Закарпатье, проблем не будет. Это технический вопрос. На самом деле, при правильном подходе к этому к этому проекту, он делается несложно. Нужна добрая воля руководства. При этом не обязательно педагогического, а руководства власти, потому что чиновники любят приказ. Здесь, значит, для того, чтобы просто физически донести эти карточки, нужно, чтобы было распоряжение, и отдел, областной отдел образования это очень легко сделает. За два дня это все попадет туда, куда надо. Синхронно производится молитва в определенное время. Просьба к Богу, прошу прощения. Значит, и все это делается, важен эффект, понимаете? Важна та энергия Я детская, разница. которая вырабатывается в этот момент синхронно. Вот, значит такое будущее такой вот, такое, вот проект а дальше он пойдет по миру Алекс вы рассказали о своем большом опыте общения с многими интересными личностями личностями о своем опыте путешествия а, в таком случае у меня есть вопрос возможно он покажется в некой мере таким примитивным но что именно сподвинуло вас сделать это мероприятие именно здесь в этой точке именно хм, я здесь поселился я долго мечтал жить за Закарпатье, я много раз сюда приезжал. У меня не было времени, сил, возможностей. Год назад я закончил основную свою деятельность, то есть работу. У меня появилась возможность жить там, где я хочу, и я с семьей переехал сюда. Живу в Виноградовском районе, в горах. И мы этим очень из что вы сюда да. приехали, и сама наша. Наша область стала такою точкою відправлення, і ми сподіваємося, що цей проект набуде такого всеукраїнського року. Я даже похвалив ділотушуня більшою вибор. Я мог я можу житиму ну, практично в усіх країнах світу, якщо захочу. І Якщо я вибрав це місце, значить я це зробив де злочини. Чомусь складно. ви це його вибрали? Ні, Я точно знаю за що ви передачі. обов'язково <связково> поспілкуємося. Будемо продовжувати слідкувати за реалізацією продовженням проекту. Я нагадую глядачам Алек Штрайп, письменник, продюсер, автор міжнародного проекту був у нас в гостях. Ми йдемо його проводжати, але не прощаємось з вами. До вас через декілька хвилин повернемось.